Всем привет, дорогие друзья и подписчики моего канала. И тут у меня такой небольшой опрос. Хотите ли вы комбайнер стального черепа скулгриндера или грайндера и таху? Да, то есть комбайнер скулгриндера и таху. Вот, вместе с инструкцией. Хотите или нет, пишите в комментариях. Вот так вот. Скажем, если наберет 3 или 4 голоса «хотим», то я сделаю комбайнер. Если нет, то не сделаю. Вот такой вот опрос. Всем пока, подписывайтесь на канал.